Для нового дачного дома я купил чугунную отопительно-варочную печь Камин Бавария со встроенным змеевиком для водяного отопления. И сейчас буду к ней монтировать дымоход. Площадка, на которой стоит печка, приподнята над общим уровнем будущего пола на 25 сантиметров и покрыта листом оцинкованной жести для пожаробезопасности. Сзади у печи есть съемный выходной патрубок из чугуна. Он был посажен на термоустойчивый герметик, но он был не совсем точно отлит. Жестяная труба на него не садилась, поэтому его пришлось немножко подточить болгаркой. И сейчас я установлю его на герметик снова. На очищенную от старого герметика поверхность патрубка, прилегающую к печи, наносим новый слой герметика. И ставим патрубок на место. И как следует его прикручиваем. Все, патрубок стоит на месте. К нему будем крепить дымовую трубу, дымоход. К чугунному патрубку крепится вот такой тройник из нержавейки. На этот конец цепляется труба. С нижнего конца есть такой патрубочек для слива конденсата. Эта часть для слива конденсата, она съемная. Аккуратненько снимаем пленочку, тройник из нержавейки, и он закрыт этой пленочкой транспортировочной. Вот, теперь можно это дело монтировать. Теперь наносим герметик на внутреннюю поверхность этого тройника. Герметик, кстати, по инструкции должен быть прогрет в течение 12 часов при температуре 20 градусов, что и было сделано. На входную часть тройника одет вот такой хомутик, для того, чтобы можно было зажать крепко этот тройник. И одеваем тройник на чугунный патрубок, который я перед этим закрепил крепко-крепко. И теперь надо его закрутить хомутом. Крепко-накрепко. Потому что этот узел будет держать на себе большой вес длинной трубы. Труба у меня будет примерно 11 метров до зонтика. Труба из нержавейки полмиллиметра, и на проходах через перекрытие сэндвич изолированный. Для крепления трубы к стене я побегал по магазинам, но для своей печи ничего не нашел в этот момент. И я изогнул из штрипса, какой он тут, 14-й, что ли, я изогнул из него вот такой крепеж, просверлил, поставил болты по болту на каждый крепеж, покрыл на 2 слоя термоустойчивой краской. Крепеж готов бесплатный. И вот сейчас я его буду крепить к стене. Перфоратором в стене делаем 2 аккуратненьких отверстия. Вот, ну, как всегда бывает, надо было сделать отверстие до установки тройника, но ничего, наискосок сделаем. Плотненько забиваем туда 2 деревянных чопика. Сейчас больше используют пластиковые вставки. Да, я как-то привык к дереву. Да и за пластиковыми надо еще идти в магазин. Когда тогда кино снимать, да? И при помощи 2 саморезов на 50 надежно закрепляем эту штуку сильно. Все, ее осталось зажать. Но зажимать я буду, когда вставлю следующий прогон трубы. Труба из нержавейки поставляется защищенная вот такой пленкой. Мы ее снимаем перед монтажом. Следующий прогон трубы я намазал герметиков, равняю его шпателечком. Шпателечка нет, я использую кельмочку, которая осталась от кладки стен. Она выполняет ту же роль.
Прекрасно. И подготовленное таким образом следующее колено трубы ставится на место. Швом к стене я буду ставить все колена, чтобы его не было видно особо. И вот теперь собранную часть можно уже зажимать. И здесь очень важно не деформировать трубу. В этой плоскости есть вертикаль, а в этой можно чуть-чуть, но это следующим крепежом она подправится. Следующим узлом будет задвижка трубы, которую я сейчас тоже намажу герметиком и поставлю на то, что уже сделано. И его осталось вставить тоже швом к стене. И теперь зажимаем его хомутом. А мы сейчас ставим задвижку и посмотрим. Где-то так. Да, да. Затем ставлю еще одно, последнее, одностенное тонкое колено, тоже смазанное герметиком. И опять же зажимаю его хомутом. Готово. И вот здесь я сделаю еще одно крепление к стене, чтобы было совсем хорошо. Теперь я ставлю старт. То есть это элемент, который обеспечивает переход с одностенной нержавеющей трубы на сэндвич, который необходим для прохода перекрытия между этажами. Опа! Мягко и нежно старт встал на место. И вот теперь мы на втором этаже. И сверху на этот самый старт ставим трубу сэндвич диаметром 230. Все. Теперь все стало как надо. Для прохождения перекрытия ставится вот такой короб. Он состоит из пластины, из нержавейки, и короб из жести. Осаживаю прямо на трубу. К лагам на потолке первого этажа я прикрепил планочки, но это некая имитация будущего потолка, на которых и лежит этот короб. Сейчас я его прихвачу двумя саморезиками, и можно наращивать трубу далее. Вот эта крышечка одевается сверху на трубу. Одевается легким движением руки и садится на короб с керамзитом. Все. Можно сказать, межэтажное перекрытие я прошел. Дальше, на протяжении всей высоты второго этажа, я решил снова провести одностенную трубу на 150 из нержавейки. И поэтому для нее после сэндвича нужен вот такой переходник, обратный как бы тому, что был внизу. Называется он финиш. Он точно так же садится на герметик. И потом я его прикреплю к стене. Вот и все, финиш стоит. Сейчас я его буду крепить к стене. Такой же скобой, как и на первом этаже. И вот я укрепил точно так же скобу к стеночке. И осталось только ее зажать. Вообще весь процесс немножечко чуть-чуть сложнее. Потому что я не снимаю то, что я вот спускаюсь на первый этаж, проверяю ровность соединенной части трубы. Поднимаюсь на второй, закрепляюсь, снова проверяю на первом, чтобы все было очень-очень ровно. Где-то так. Вот теперь можно ставить обычную трубу на 150, нержавейка.
На подготовленный установленный финиш я ставлю первую одностенную трубу, чтобы она отапливала хорошо второй этаж. И мне на сегодня остается поставить еще одно колено и закрепить тонкую часть трубы хомутом, а завтра сверху прикреплю к стене. Дальше пойдет сэндвич. И сейчас снова ставлю старт, потому что дальше я поставил скрытие второго этажа и через чердак пойдет снова сэндвич. Вот и все. Дальше пойдет перекрытие завтра. Перекрытие второго этажа и чердак с сэндвичем пройдусь. И вот камин горит. Медленно дымится, обгорает краска на камине. Идет дымочек. И труба прогревается. Идет первая протопка камина. И видно, как обгорает краска. Вот идет дым около котелка. Это обгорает горючая часть покраски. И в перекрытии второго этажа, через перекрытие второго этажа, через короб, я вывел уже сэндвич трубу через чердак, соединив на герметике, на шурупиках, на саморезах и соединив хомутами, я вывел ее до уровня гидроизоляции. И вот сейчас крыша на месте, гидроизоляция на месте. И видно, как труба проходит гидроизоляцию и кровлю за гидроизоляцией. Но вот узел, где труба проходит гидроизоляцию, я еще пока не доделал, потому что я не знаю, как в этом месте будет нагреваться труба. Скорее всего, очень слабо, а гидроизоляция выдерживает 100 градусов. Вот. Если нагреваться не будет, я это вплотную примкну гидроизоляцию к трубе и заклею. Короб для прохождения перекрытия второго этажа еще не установлен. Он будет установлен тогда, когда будет смонтировано само перекрытие. И вот готовая каминная труба выведена через кровлю. На нее сверху одета разделка крыши. У разделки крыши металлическая толстая фольга изогнута по геометрии черепицы и одета резиновая юбка. Все посажено на герметик. Когда я подавал рабочим герметик, заряженный в пистолет, то просил патронов не жалеть. Они истратили на эту разделку крыши целый тюбик термоустойчивого герметика. А еще вот эту разделку крыши закрепили кровельными саморезами. И укрепили растяжками из тросика против того, чтобы не качало ветром. Ну и сверху крышка от дождя. Вот и все. Печь, камин готова к работе и уже опробована даже. Но вот только сейчас некогда, она не топится. Все.